ко мне. Да какой рядом? Нет. Какой рядом? Нет, сейчас. Еще далеко мне до патриарха, еще на мне полупочтенный возраст, еще меня ругают за глаза на языке трамвайных перебранок, которым нет ни смысла, ни азы, такой-сякой. Ну что ж, я извиняюсь, но в глубине ничуть не изменяюсь. Когда подумаешь, чем связан с миром, ты сам себе не веришь, ерунда, полночный ключик от чужой квартиры, да гривенник серебряный в кармане, да целлулоид фильма воровской. Я как щенок кидаюсь к телефону на каждый истерический звонок. В нем слышно польское. Зенькую, пани, иногородний ласковый упрек и неисполненное обещание. Все думаешь, к чему бы приохотиться посреди хлопушек и шутих. Перекипишь, а там гляди останется одна сумятица да безработица. Пожалуйста, прикуривай у них. То усмехнусь, то робко приосанюсь, из белорукой трости выхожу. Я слушаю сонаты в переулках, у всех лотков облизываю губы, листаю книги в глубких подворотах. И не живу, и все-таки живу. Я к воробьям пойду, и к репортерам, и к уличным фотографам пойду. И 5 минут лопаткой из ведерка я получу свое изображение под конусом лиловой шаг горы. А иногда пущусь на побегушку в распаренные дутные подвалы, где чистые и честные китайцы хватают палочками шарики из теста, играют в узкие нарезанные карты и водку пьют, как ласточки в съедзы. Люблю разъезды сквотящих трамваев, астраханский круг асфальта, накрытого соломенной рогожей, напоминающей корзинку Асти, и страусовый пей и арматуры в начале стройки ленинских домов. Хожу в вертепы дивные музеи, где пучатся Кащеева Рембрандты, достигнув блеска кордованской кожи. Дивлюсь рогатым митром Тициана и Тинторетто пестрым удивлюсь за тысячи крикливых попугаев. И до чего ж хочу я разыграться, разговориться, выговорить правду, послать хандру, туманов, бесов, кляду, взять за руку кого-нибудь, быть ласков, сказать ему, нам по пути с тобой.